Гори, гори ясно, чтобы не погасло. В общем, затопили каминчик. Что-то так прям зябко на улице. Сейчас покажу. О, Покажешь мои новые трусики? твои новые трусики обязательно тоже покажу. Вот такая вот погода на улице. Пасмурная. Я только говорю, там каминчик затопи. Он говорит, может, батарею уже включить? Ну, не знаю, посмотрим. Смотри, Миша, это Где Мел твои Гибсон. трусики? Сашка, смотри, это Мел Гибсон 3 года назад. Schau, meine Güte. Телевизор смотрит. Не просто телевизор, Netflix. Че закрыл трусики? А я здесь за компьютером села. Буду чистить картошечку. Вот. Что приготовила здесь? Хочу супчик галушками сварить. Помните, я вам показывала? Ой. Извиняюсь, сейчас время 8:30, я еще зеваю, хотя в 6 стало. Что я вареники делала? Тесто оставалось, я сделала галушки, заморозила. Вот сегодня сварю с них супчик. И второе, что еще, не знаю, что еще. Вот смотрю, что я смотрю? Смотрю YouTube. Это кого я смотрю? Сейчас посмотрим. Я Воронина Лайв. Наверное, вы знаете, да, все. Очень мне нравится эта женщина, девчушка, как ее назвать-то. В общем, Оксана. Очень приятная такая. Кто не знает, можете зайти. Воронина Лайв. Такая простая, она показывает свою семью, деток, что делает. Вот они сейчас на даче. Прикольненькая. Можно посмеяться тоже на приколистках. В общем, захотите, можете заходить. Советую. Вот они сейчас забор делают, видите. Девочки, хочу вам показать свои духи. У меня 2 полочки духов. Сейчас я заодно хочу здесь пыль вытереть. И заодно покажу вам, что у меня есть. Сейчас я все уберу. Вытерем пыль. Эти полочки с Икеа. Если кто будет спрашивать. Так, начнем. Кристиан Диор. Вот такой флакончик. Это Пайзон. Очень, это самые мои любимые. Такие вот я хочу себе купить большие. Почему маленькие? Потому что я часто меняю духи, и у меня не кончаются, если большие взять. Я беру всегда, они тоже дорого стоят, по 5 штук в комплекте. Вот сейчас я вам покажу. Был вот этот вот в комплекте, Пайзон. Joy тоже был в этом комплекте. Но мне он очень... Кристиан Диор, конечно, все духи. Но вот этот вот мне не очень. Видите, я даже с ним мало пользуюсь. Почему-то не очень мне нравится. С ним пользуюсь, но не так сильно. Так. Мисс Диор. Ой, так мелко все. Ой, девочки, не знаю я. Мисс Диор, скажем, называется. Вот с такой же бабочкой, бантиком вот таким вот. Тоже я очень часто пользуюсь. Так, это что? Извините, что я так дышу, у меня просто нос заложенный. Dior. Диоризимо. Пока прочитаешь, блин. Диоризимо. Видно тоже, что я не очень с ним пользуюсь, парфюмом этим. Самые мои любимые это Диоджоре. Диоджоре. После вот этих красных. У меня их 5 флакончиков, но разные сорта. Разные. Этот немножко светлее.
Этот совсем светленький. Разные запахи. Этот потемнее. Этот, вот видите, самый мой любимый получается, что я с ним пользуюсь. И вот этот вот еще. В общем, 5 штук. Разные. Даже вот видно, если вы так посмотрите на них вместе, видно, что разные цвета даже внутри. Иногда буду покашливать. Вот. Тут у меня стоит еще. Дети привозили нам откуда? Республика Доминикана. Доминиканская республика. Они ездили в отпуск. И стоит у меня здесь. Так. И мои картиночки, которые я сама делала. Раз. Подходит цветочек, с такими цветами, как у меня здесь в спальне. Так. Здесь у меня еще одна полочка есть. С духами. Сейчас пройдемся по ним тоже. Пройдемся. Тут я такую картину нарисовала. И здесь уже большие флаконы стоят. Большие флаконы. Сейчас скажу, что хорошее, а что нехорошее. Тоже пыль сразу вытеру. Здесь такое деревце стоит зелененькое. Так. Первые духи это опиум. Опиум, все знают эти духи. Покупала, девочки, повелась на одного турка в Турции, когда мы в прошлом году отдыхали. И купила у него пару флакончиков. Сначала, когда ты брызгаешься, пахнет. Но через 5 минут ты понимаешь, что это просто размешано с водой. А так все оригинал, прям эти все, а упаковка была прям закрытая, все. Вот повелась. Я теперь такое делать больше не буду. Теперь уже буду знать, что это все подделка. Вот. Ну, такие. Ну, теперь буду пользоваться с ними. Хотя, по-моему, я тут только 2 раза с ними, может быть, попользовалась. Хоть бери и в туалете брызгай. Так. Также с этими духами. Си. Тоже, наверное, все знают эту марку. Си. Большой был флакон. Я подумала, вау. Ты что? Надо брать. Джорджи Армани. Ну, то же самое. Запах очень вкусный. Очень. Но не остается на теле ни капли. Ну, а что я хотела? Так, и вот он мой пайзон. Я увидела большой. Вот он маленький, смотрите, это мой, оригинальный. А это вот тоже подделка. Я увидела Толику. Толик, смотри, это же пайзон, и такая цена, еще и большая бутылка большая. Ой. Пахнет пайзоном, но таким слабеньким. В общем, вот это был мой провал. Что денег не жалко, но просто жалко, почему так делают. Так, это у меня, как его называть? Hugo Boss, по-моему. Ну-ка. А, нет, это Calvin Klein. Да, Calvin Klein мне подарили на день рождения как-то. Тоже приятный, тяжеленький запах. Его вот зимой хорошо. Бруно Банани. Бюджетный вариант. И, ну, ничего так пахнет. Можно иногда. Большинство доченька берет. Так. И последний. Несколько духов я дочери отдала. Вера Ванг. Может, вам не знакомо это, но тоже не бюджетные эти духи. Смотрите, сколько у меня их осталось. Вот это мои на каждый день. На каждый день. Прям каким-то вот ароматом цветочка. Такой вот вкусненько-вкусненько. В общем, это мои на каждый день. Хочется еще куплю. Называется Princess of Hearts. Princess of Hearts. Ага. Принцесса сердцов. Так, вот и мои духи. Вот так вот выглядит оно.
Это вам спали рум-тум показывала, но конкретно прям все нет. Не было, по-моему. Вот так вот. Так, пойдем дальше. Столик вытереть. Потому что раз вытираю пыль, значит надо везде пыль вытереть. Все равно пока у меня все стоит. Здесь у меня стоит сачок, я уже показывала, что там. Там всякие принадлежности для волос. Волосики всякие. Невидимочки. Всякие резиночки. Так. На них стоят мои вот такие вот баночки. Это тушь. Новенькая, у меня ничего не появилось еще пока. Вот. Смотрела рекламу, какая-то новая появилась. Это тушь хочу приобрести. Здесь мои кисточки уже показывала. А здесь я, чтобы кисточки мыть. Это назад, потому что это мне не так часто нужно. А это так, потому что часто нужно. Ну как часто я? Вот. Когда захочу, тогда и крашусь. Себя не заставляю. Например, сегодня у меня нет никакого настроения что-то делать. Вот я и выгляжу так. Поэтому я не хочу вас пугать и себя не показываю. Потом здесь у меня стоит такая тарелочка стеклянная. Возле этого сундучка. На ней стоит вот такой контейнер для ватных дисков, для ватных палочек. И стоит вот такой контейнер для маленьких ватных дисков. Здесь стоит вот такой контейнер. Здесь у меня губнушки. Вот так немножко сверху пройдусь. Немножко пыль сниму. Корректор для бровей, тоналки. Все, что мне нужно, чтобы привести себя в порядок. Так. Рядышком стоит еще один контейнер. И я смотрю, что что-то тут у меня все повыпадывало. В общем, в этом контейнере у меня лежит пудра, потому что она туда не поместилась. Все карандаши и для глаз, и для бровей. Потом этот прайма и всякие принадлежности, что нужно. Ножнички, вот точилка для ресниц. Это тоже для бровей. Потом щипцы. Ну, вот такое вот. Нужное. Нужное. И тут стоит зеркало. Мое любимое зеркало. Я покупала его в ДМе. Оно нормальное зеркало и потом увеличительное зеркало. Вот так. Стоит у меня здесь. Все. Здесь и с этой стороны у меня есть ящичек. В этом ящике у меня для педикюра и маникюра вот такой вот наборчик. Я его показывала уже. Хочу просто посмотреть, с какой фирмы он. Чтобы, может быть, сказать, какая фирма. Может быть, кто-то найдет себе. Даже фирма не написана. Я думаю, что я его где-то... В каком же? Чибо. Вот. В Чибо я покупала. Значит, может быть, его даже уже и нету когда-то. Чибо — это такой магазин, где товары на какое-то время это привозят в магазин, специальный отдел, и его потом уже не будет. Так что, по-моему, кто меня спрашивал, Оля Аксенова спрашивала, по-моему, девочка в Чибо. Посмотри, может быть, есть в интернете. Но я думаю, что нет, потому что я давно-давно покупала. Потом еще одна фон Эвелин щетка вот эта вот моя. На всякий случай, если та сломается, которая фон Мари Кей. Простенькая. Мой утюжок. Я его тоже еще не показывала, по-моему. Фон Ремингтон. Простой утюжок. Я довольна. Ну, Ремингтон — это хорошая фирма. И эпилятор.
эпилятор. Это чтобы ноги брить. Не каждый может с этим пользоваться, но у меня получается. Вот такой вот с фирмы... Что за фирма? Браун. Фирма Браун. Тоже хорошая фирма. Что мне нравится, что очень длинный проводник. Вон, видите? Сильно длинный шнур. Что можно прям на диване сесть и делать. Ну как, на диване нет, а на балконе. Я делаю. Так. Ну все, в этом больше ничего нету. Тут еще лежат запасные пилочки одноразовые. Это я брала, когда я делала себе, уничтожала свой грибок на ногах. Все. И здесь у меня еще одна есть полочка раздвижная. Тут все мои тени, лаки. Я вам покажу новинки. Ладно, придется себя тоже показать. Видите, какая я совсем что-то это. Новинка у меня вот это вот. Maybelline. По Maybelline. Только недавно приобрела. Даже еще... Нет, пробовала. Вот этот цвет пробовала. Вот этот вот пробовала. Очень хорошо. Вот тут, знаете, когда вот тут вот яблочко делаешь, чтобы блестело. Очень. И какие я пробовала еще? По-моему, какой-то из этих тонов. Что-то я пробовала. Ничего, хорошо пигментируется. Очень хорошие тени. Хорошо совсем пигментируется. Ну-ка. Классно. И все, больше новых нету. Остальные я уже, по-моему, показывала. Если вы хотите, напишите мне, чтобы я еще раз хорошо показала. Потому что у меня здесь пару палеток есть. То есть я думаю, что я показывала уже. Ну и здесь вот стоит в моей моряки. Моя. Все то, что с ней связано. Вот таком вот. Вот такой вот коробочке плетеной. И орхидейка рядом. Я ее вчера опять полила. Она обтекла. И я ее опять поставила сюда. Очень хорошо она мне здесь вписывается. Хоть и место забирает, но пусть. Не уберу ее отсюда. Она прям хорошо здесь у меня стоит. Сейчас я ее подвину. Вытеру там. Если не грязно. Только чуть-чуть так пыль вытереть и все. Все, девочки. Буду заканчивать влог сегодняшний. Извините, если, может быть, кажется вам скучно. Но мне кажется, девочкам всем интересно духи и бижутерия. Так что пишите, понравилось вам или нет.